Дорогая, я долго думал. Выходи за меня замуж. Я тут это хотел как бы, как бы так. Слушай, выходи за меня. Вау, я согласна. Малая, это был пранк, чё? Это тебе, попробуй. Хрустящая. А в чем сюрприз? Уже ни в чем. Выходи за меня. Выходи за меня. Ты будешь моим мужем. Ты будешь моим мужем. Это будь моя тёлка. Ух, ебать. Привет. Счастья тебе, здоровья, благополучия, всего-всего самого лучшего. С днём рождения. Спасибо. Слышь, чё, ты сотку не займёшь? А, кстати, здарь тебя. Ты что, займёшь или нет? Как время-то летит, я ж тебя ещё вот таким вот помню. Алло, да, бабушка жива, спасибо. Нет, я замуж не выхожу. Нет, у меня ещё нету детей. Ну что ты ещё? Гнездо с ДР, козлина. Да, бабушка, покушала. Да, с подружками буду праздновать. В кафешке, да, недорого, нет, нормально. Петров наш лучший сотрудник. С днём рождения! Да. Это тебе, это тебе, это тоже тебе. Еще один там дядя будет через пару минут буквально, да. Все, бабушка, пока. Слушай, а давай зайдем в какой-нибудь ресторан? О! Давай. Приветствуем вас в ресторане японской кухни. Не пюре с котлетой. Что будете заказывать? Ой, а что-то домашненькое есть? Вам комплимент от ресторана. А где комплимент? А почему порция такая маленькая? Ничего, похудеешь. А какую вилку брать? Давай как дома, это же чисто. А у вас эти пайпасы есть? Конечно, держите. Вау, так вот как оно выглядит. Мы наличкой. Так, спасибо. Ой, а это вам на чай. Тут огурчики, помидорчики, все свое. У нас воды нет. Доставай утюг. Я еще пьяненький. Тогда и я. 6 утра уже. О, может, попивку? Ну, давай. Чувак, это Москва? Нет. А где вокзал? Алло. Петров заболел, сегодня ты выходишь. Ай. Сынок, мы дома. Лера, знакомься, это мой новый парень. Привет, я Лера. Да чё вы, целуетесь? Нет. А сейчас? Нет. А теперь? Нет. А смотри, какой я тебе свитер связала. Ого, спасибо. А когда ты успела? Да так, всю ночь делать было нечего. О, спасибо, любимая. Ты же гулять ушла. Решила посидеть в соседней комнате целый день. Мама, а они целуются. Лера, это ты там? Нет, это кот. Мяу. Привет, как дела? Жопа! Растет. Как там твоя собака? Цвет настроения черный. Ты че, беременна? Как так вышло? Подруга ночь, мне не до сна. Класс. Ты же помнишь, как меня зовут? Лена.
Вика, а, Вероника. Чика-чика-чика-чика. Плохо выглядишь. Вы чё, пили? Напитки покрепче, слова покороче. А ты экзамен выучил? Небо поможет нам, небо поможет искать. Ты где всю ночь шлялась? Знаешь ли ты вдоль ночных дорог? А спорим, депиляцию себе не сделаешь? Буду зарабатывать 100-500 миллионов денег. Вот пивас по акции взял. О, может тогда еще утюг в кредит возьмем? Стану милиционером. А я врачом. За сегодня 400. А мне какая-то мамаша 600 кинула. Купим свой дом, квартиру. Че, дед, че-то? Куплю себе все игрушки, все куклы, лего! Ура, лего! Будем путешествовать по миру, в Америку, в Европу. Ну что, на дачу? На дачу. На дачу. Вот вырасту и никогда не буду пить. Слушай, а ты не против, моя лучшая подруга к нам в гости придет? Да, без проблем. Привет. Знакомься, это Лера. Лера, это Богдан. А я тебя не так представляла. Да и я тебя. Я на секундочку. Значит, слушай сюда. В среду у нас йога, в пятницу шопинг. По субботам делай с ней что хочешь. А как вы относитесь к сексу втроем? Богдан, ты с нами? Да. Богдан! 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 Да, да, да. Третья часть вообще бомба. Девочки, может вина? Вер, ты чё, алкаша нашла? Я в туалет. Вер, скажи своему парню, чтобы не раскидывал трусы по всей ванной. Так это мои. А мы на выходные в Барселону летим. Ух ты, а можно с вами? Да, конечно. У нас там типа 2 билета просто как бы. Авиалинии не разрешают. Завтра в 6 у меня. Я тебе такое покажу. Ты чё, я Веру люблю. Проверка пройдена. Так. Надевай плавки, я пока полотенце подержу. Сынок, вылазь! Обедать пора, мы тут курочку, яички взяли. Сынок, вон видишь, дядя пиво носит. А ну сгоняй быстренько, только... Так, вы идите с папой купаться, а я за вещами посмотрю. Батюшки, тебя кто научил голую женщину из песка делать? Так, 12 часов, самая жара, идем домой, к обеду придем. Так, а ну давай вылазь из воды, губы уже синие. Я тебе сейчас дам 5 минут. Ты куда пялишься? Там это мужики рыбу, вон, рыбу ловят, да. Ой.